новый вызов. Как для тебя вообще ощущение по работе с командой? Михаленко, насколько я понимаю, ты уже хорошо выучил. Ну да, очень нравится. И как бы сильный тренировочный процесс. Как бы у меня до этого школы не было. только а тут попал, как бы, 25. Ну, очень сильно. Ты довольно-таки неплохо дебютировал. Может быть, какую-то индивидуальную задачу для себя на сезон ставишь. Что, в принципе, от тебя требует главный тренер? Чтобы обострял, простреливал, а вы были как ты любишь играть? кто такой футболист Ярослав Поплавка? Твой стиль, что тебе больше импонирует в футболе? Наверное, дриблинг, индивидуальность. За это не гоняют? Да, гоняют чуть-чуть. Впереди суммы, все-таки соперник уже немного другого уровня. Все говорят, там это практически команда примерники Как ты думаешь, искать по один по силам, а этот соперник? По силам он соперник. Команда рослая, высокая, будет биться. Я думаю, мы сможем их обыграть. Сереж, ну матч уже некоторые сыграны, уже можно о чем-то говорить. И давай начнем с того, как ты себя чувствуешь в СК Парадина, чего от тебя ждут тренеры и, наверное, все-таки какие-то планы, вот как футболист лично для себя ставишь, чего бы хотел достичь? Я в команде себя чувствую комфортно, меня все устраивает, все нравится. Тренера ждут надежные игры сзади. У нас есть задача выйти в первую лигу. С этой задачей надо справляться. Как тебе в паре с лопарем? Там уже чувствуете, скажем так, спину друг друга? Да, да, мне комфортно, удобно, мы друг другу подсказываем, чувствуется надежность. Мне от него, я думаю, ему тоже чувствуется надежность. Так что, я думаю, все хорошо. Ты прошел школу Виталия Квартьянова, тренерскую, да? И сейчас работаешь с Дмитрием Михаленко. Да. Вот какие ощущения? То есть, ну, понятно, что каждый тренер дает свое, но все-таки, если провести параллель, как эмоционально, как? Во-первых, кардинально все отличается. Это две разные школы. Оценивать работу Виталия Владимировича, я думаю, мне не стоит ее оценивать. Я знаю, что мне футбол Михаленко, мне он намного ближе и мне он больше нравится. Но характер все-таки Квартианы прививают определенный, правильно? Да. Закаля. Следующая игра с суммами на кубок. Удачно начали и в кубке, и в чемпионате. Знаешь ли ты что-то об этом сопернике? И как ты чувствуешь в этой команде второй лиги по силам сыграть успешно с командой первой лиги? Потому что говорят, там соперник тоже рослый. И тебе прежде всего придется бороться с рослыми нападающими. Да, ну, меня это не пугает бороться с рослыми нападающими. про соперника, ну, я знаю, что там пришли неплохие футболисты. И усилили их с первой лиги. Там команда более Стабильно, наверное, стало. Но на свои задачи мы смотрим на свою игру. Конечно, нам по силам и я чувствую и по настроению в команде нас настраивают выиграть эту игру и сыграть уверенно. Дмитрий Станиславович, ну накануне игры Кубка. Уже все-таки команды, наверное, пойдут рангом выше. Насколько вы знаете своего следующего соперника, говорят, это крепкий коллектив первой лиги, рослые нападающие, рослые футболисты. Готовы к сопернику? Что вы знаете о футбольных клубах «Сума»? Коллектив хороший. Мне кажется, сейчас в первой лиге большинство команд приблизительно одинакового уровня. Поэтому нам тоже интересно примерить на себя уровень первой лиги насколько мы готовы, тоже покажет завтрашняя игра, потому что до этого э, официальных матчей мы против команд первой лиги не играли, играли на сборах две игры во второй лиге, я думаю, они не дали ну, полной оценки нашего состояния и нашей боеспособности. Поэтому завтра для нас тоже очень любопытная и интересная игра в плане того, как мы будем конкурировать с, командами, с командами, которые находятся выше рам. Мы с вами отмечали после матча с Металлургом, что молодые футболисты больше все-таки энтузиасты, пока, да, пока нет опыта. И ну, ключевую роль в этой команде все-таки могут сыграть, ну, так сказать, если не ветераны, то опытные ребята. Суммы – это как раз та игра, на который вы все-таки надеетесь на опыт, или же задор тоже должен сыграть свою роль? Мы уже второй сезон, ну, наш тренерский штаб испытывает вот такие проблемы с балансом. У нас есть игроки опытные, игроки совсем молодые. Сейчас мы вообще группа ребят, которые даже ну, не прошли там какой-то сезон по чемпионату дублеров. Поэтому для них вторая лига, я думаю, ну, довольно сложное соревнование сейчас в плане адаптации. Поэтому мы очень рассчитываем и на их прогресс, и на их энтузиазм, и на их задор. Но, наверное, ключевую роль будет иметь этот синтез вот этого нашего опыта, который дают нам игроки взрослые, и вот этой резвости, динамики, которая дает нам молодежь. Насколько это стабильный будет синтез, насколько нам удастся каждую игру выглядеть хорошо. Ну, посмотрим, потому что пока есть много вопросов. Понятное дело, что сложно делать прогнозы, но в первых матчах вы приучили уже болельщиков ну, действительно красивому футболу. Если с металлургом там одна история, то против «Металлиста» он получился, было красиво и действительно там похоже было на серьезный футбол. Это отмечают и национальные журналисты. Что можно ждать с суммами? Ну, мы будем стараться, конечно, победить. Для нас важно иметь как можно больше игр против хороших противников для того же опыта, для того же роста, для прогресса. И будем играть на победу. Но вместе с тем мы не будем отступать от выбранного пути. Мы хотим играть два нападающих во второй лиге. Мы хотим играть агрессивно, хотим играть с позиции силы. Тоже мы хотим увидеть от наших игроков завтра. В плане расстановки тоже у нас будет две расстановки, я думаю, по ходу чемпионата. Поэтому мы можем... начинать в одной, и заканчивать в другой, это будет зависеть от игроков, потому что все-таки пока есть у нас нет особо игроков, которые могут усилить игру в средней линии, в основном это в атаке. Поэтому будем исходить от имеющихся ресурсов и исходить из того, как будет складываться игра.